Сергей Викторович, хотелось бы обратиться к вам как к общественному совету при Минприроде от нашей компании ВПБ и от общественности в том числе. Мы представляем компанию ВПБ, меня зовут Кузьмин Иван, я исполнительный директор этой компании. И хотелось бы сообщить о правонарушении в городе Норильске, где мы работали совместно с компанией международной Sandvik, и для которой реализовали проект сервисного центра для обслуживания горнодобывающей техники региона Норильска. У нас есть информация, собственно, возникла конфликтная ситуация, связанная с экологическими нарушениями компании Sandvik, которая, собственно, уже год как серьезно нарушает экологию региона, в частности, сбрасывает жидкие токсичные отходы в водоемы города Норильска. Прямо в черте города, это в промзоне Вальковское шоссе. У нас согласован с заказчиком проект очистных, но очистные сооружения так и не были поставлены ни под зону ремонта, ни под хозяйственно-бытовую канализацию. И, собственно, вот по расчетам наших проектировщиков, на сегодняшний день более 2000 тонн токсичных отходов сброшено в водоемы города Норильска. Как вы, наверное, знаете, возможно, геологию Норильска. Таймыра – это, собственно, практически вся территория, это связанные между собой водоемы. И то, что мы наблюдаем, это, в общем, достаточно серьезный вред, который наносится природе Таймыра компании Sandvik. Это международный холдинг, который, в общем-то, это один из мировых лидеров с десятками тысяч сотрудников по всему миру. И, собственно, эта компания декларирует очень высокие экологические стандарты. В общем, высокие стандарты во всех сферах, не только экологические. Но вот, к сожалению, в городе Норильске, собственно, эти декларации расходятся с текущей ситуацией. И компания Sandvik свои собственные обязательства не выполняет, в частности, по очистке стоков, которые она производит. И нам бы хотелось вам, как человеку, представляющему общественный совет при Минприроде, передать документы касательно вот этого нарушения и, собственно, попросить дальше в рамках законодательства, в рамках инициативы общественного совета попытаться помочь в этой ситуации и, собственно, прекратить эту ситуацию, потому как мы все знаем, что Норильск находится сейчас под пристальным вниманием не только высшего руководства страны, но и, собственно, международного сообщества. Это такая больная точка для всех нас, и, кстати, для стран Скандинавии особенно, которые постоянно, собственно, указывают России на нарушения экологические в этой зоне. В данной ситуации компания международная как раз занимается этими вещами. И, собственно, хотелось передать документы. Давайте, в общем, начнем. Да, покажите как раз то, что вам удалось. У нас достаточно большой пакет документов. Один из ключевых у нас есть письмо администрации, где администрация предлагает компании Sandvik собрать весь пакет документов, пройти экспертизу и, собственно, согласовать этот проект. Это письмо от сентября 2020 года. Это, в общем, ничего не было сделано. Это именно по очистным сооружениям. Это, собственно, по всему объекту, но... Которые сейчас работают без очистных сооружений. Без очистных сооружений, без какого-либо согласования администрации, без какого-либо согласования каких-либо официальных органов. То есть объект был перестроен полностью, это совершенно другое сооружение, и никакой разрешительной документации на него не получено. И, собственно, заказчик, компания Sandvik, не собирается, во всяком случае, на сегодняшний день никакие согласования получать. И строить очистные сооружения. И строить очистные сооружения. Сброс сейчас точных вод идет в том числе очистных сооружений. Более того, мы уведомляли компанию Sandvik, это диалог идет с лета прошлого года, что необходимо поставить очистные сооружения. Более того, я вам сейчас продемонстрирую, есть проект, который компания Sandvik и согласовала даже в том числе, вот он, проект водоснабжения и канализования. Здесь есть очистные сооружения, вот он в производство работ. На проекте есть. Да, но в сметный расчет он не был
эти очистные не попали, и, собственно, в бюджете на строительство очистных сооружений нам было отказано, и никаких очистных по факту построено не было. Да, то есть очистные сооружения нужны для того, чтобы чистить токсичные стоки. Вот эти токсичные стоки, они как образуются? Что компания Sandvik на этой территории делает? Ну, собственно, там установлена промышленная мойка. Промышленная мойка. Да, вот такого С использованием вида. реагентов, да, химические? Абсолютно. Это химические реагенты, вот можете посмотреть. И из шахт Таймырского региона привозят... Это сама мойка, да? Это сама мойка промышленная. Сама мойка. Да, у нас есть серийный номер, мы готовы передать всю информацию. Вот. И вот через эта труба, такую трубу происходит сброс из этой мойки. Эти отходы смешиваются с хозяйственно-бытовой канализацией. И потихонечку, день за днем, примерно до 10 кубов стоков в день, но каждый день уже с лета прошлого года, даже с весны, Точка происходит. сброса трубы. Компания Sandvik. Шведская компания Sandvik. Вот в центре Норильска, в промзоне, городская черта. Как раз когда дальше? президент сказал, что мы должны из городов убирать все несанкционированные свалки, у нас в городе Норильске компания Sandvik, шведская компания Sandvik производит сбросы токсичных сточных вод без очистки. И вот сюда как бы, собственно, попадают все стоки, вот в этот ручей. Тут, видите, регион достаточно все как бы выглядит, ну, интересная природа. В ручей, и дальше все это попадает у нас в водную систему, городскую водную систему, водные объекты. Так, и вы сказали, что компания, которая производит вот эти стоки токсичные, да, сбрасывает эти токсичные стоки, она пошла на какой-то диалог, когда власти ей сказали, что эти стоки необходимо чистить. Это не год уже, да, там, наверное, работает? Ни на какие диалоги с компанией Sandvik не идет. У них, собственно, декларировано, что нет на это бюджета, а может быть нет желания. Сложно сказать, потому как мы не можем ничего сказать. Мы, собственно, наши партнеры взяли анализы сточных вод, собственно, в серьезных лабораториях. Вот, аккредитованные лаборатории. Да. Превышения многократные по нефтепродуктам, по никелю. Иван, я смотрю вот на всех документах, которые вот вы представили, везде логотип Sandvik, Sandvik, Sandvik. То есть это получается, что вот эта корпорация Sandvik, она непосредственно занимается. То есть это не какие-то нанятые там организации, дилеры, брокеры. Да. Нет, давайте это сама корпорация. И вот я вижу, что у них вот здесь просто происходит вот дырка в полу, где они просто все сбрасывают напрямую, все стоки. То есть это какое-то на шведскую компанию даже не похоже. Это точно Sandvik? Да, давайте я дам пояснение, Сергей. Да, это Sandvik, это международный холдинг, это ООО Sandvik Mining and Construction СНГ, стопроцентное дочернее предприятие, и это все инвестиции, все вот подобные проекты, они напрямую контролируются из Швеции. То есть здесь абсолютно нет никакой самодеятельности от локального офиса, скажем так, можно же всегда все, да, сказать, на исполнителей. На исполнителей свалить, да, но это не та ситуация, потому что здесь все напрямую контролируется шведским, я бы даже сказал, топ-менеджментом напрямую из Швеции. Все проекты, они абсолютно в курсе всего, что происходит. И безусловно, мы тоже, когда начинали работу с компанией Sandvik, мы предполагали, что все будет идти, как и с нашими предыдущими международными партнерами, четко, в соответствии с законодательством, никаких нарушений. Компания большая, там, сверхплатежеспособная должна быть, по идее, потому что вы должны понимать, здесь, по официальным данным, более 40 тысяч сотрудников работает в этой компании. И совершенно безумные обороты, и более того, из официальных источников вы увидите, что здесь только за 2019 год 16 или 17 миллиардов рублей оборот только вот этого юридического лица ООО Sandvik Mining and Construction, это сотни миллионов евро. И То есть деньги у них начисные есть.
У них... То есть то, что они не внесли смету, получается, это своего рода такое отношение, да, к русской Арктике, которую мы считаем, это очень ранимые такие территории, да, и все говорят, Арктика, ее надо беречь, и вот как раз наши эти западные партнеры постоянно говорят о том, что Арктику загрязняют, там Greenpeace рисует белых медведей там в нефти и так далее, да, и в то же время мы видим, что зачем русским строить очистные сооружения, да, можно просто напрямую сбрасывать токсичные стоки, да. Ну, здесь, в общем, разговор самым прямым образом расходится с делом, и более того, я добавлю, это не просто как бы вот русская Арктика очень много значит именно для этого подразделения компании Sandvik, потому что очень большой объем денег по продажам техники и по сервисному обслуживанию именно дает Норильский регион. Именно вот это место дает до половины оборота по ряду направлений для компании Sandvik. То есть здесь, мягко говоря, все в порядке с продажами. И, собственно, мне самому эта ситуация крайне непонятна, потому как только объект запустился, какие-то инвестиции там на очистные, еще на какие-то необходимые буквально вещи, там пожарная безопасность. Как пример, то есть это они были сразу, в общем, обрезаны, закрыты, и, собственно, даже вопрос не поднимался никоим образом. И, собственно, в ответ на наши какие-то запросы, разного рода и претензии и так далее, нам, по сути, просто компания сменила замки на объекте и, собственно, нам сказала, что вы, ребята, приходите только вот в строго установленное время и делаете только то, что мы вам говорим, а лучше вообще как бы здесь даже больше и не появляйтесь. Слушайте, а вы не чувствуете, что вы можете выступать как соучастники вот этого экологического преступления, которое там происходит? Да, мы как бы тоже немножко, поработав с компанией Sandvik, заглянули в Уголовный кодекс, есть, 246 статья, и, собственно, она же была возбуждена по другим как бы подобным катастрофам. И нам действительно тоже не хочется быть соучастником, безусловно, потому что объект без документов, без одного единого разрешения, и как бы до сих пор мы даже по большому счету являемся там генподрядчиком, потому что договор, несмотря на то, что объект закрыт, не расторгнут, и, как нам кажется, компания Sandvik хочет спихнуть вот эту ответственность на кого-то, в том числе там на нас, а может быть потом и на администрацию города Норильска, как бы вот это вот... Они же везде, смотрите, свои следы оставляют, везде, даже на всем оборудовании, которое они поставляют, написано вот Sandvik, да, то есть на сбросе, вместо очистных сооружений просто дырка в полу, вот еще раз, вот дырка в полу, это мойка, где моется оборудование, и везде мы видим, что Sandvik, да нет, у нас куча следов. Да, готовая исполнительная схема, она, собственно, Sandvik'у была передана несколько месяцев назад. Здесь четко видно, что вот непроектная врезка красным цветом. То есть все это еще полгода назад было транслировано в абсолютно понятной, прозрачной манере руководству Sandvik, в том числе в Швецию, с комментариями, что такого быть не должно. Но, собственно, ВОЗ и ныне там, и реакции никакой нет, поэтому мы здесь, собственно, с вами и беседуем, чтобы транслировать донести эту информацию до общественности. То есть вы таким образом хотите, обращаясь в Общественный совет Минприроды Российской Федерации, вы хотите в том числе защитить наш отечественный бизнес от того, чтобы они точно так же не стали вот соучастниками таких экологических преступлений, как происходит вот сейчас в Норильске? Абсолютно, это же, то есть, отношения, экологические преступления, все что угодно. Завтра, я не знаю, там произойдет какой-то, не дай бог. И это может произойти при таком отношении на других объектах Sandvik. Это же как бы система, это не единичный случай. Мы, собственно, с Sandvik'ом работаем 2 года и небольшие работы выполняли на других объектах. Очень схожая ситуация. И не дай бог что-то, где-то как-то, какая-то халатность и уголовное дело, и дальше, вы сами понимаете, как это все происходит. Да, экологический ущерб, конечно, будет колоссальный, и все, кто будет участвовать... Конечно, и если компания Sandvik там богатая компания, и у них есть как бы
финансы и структура, которая защитит, допустим, нашу компанию или похожую компанию, как наша, небольшие подрядные организации, ситуация просто раздавит, смоет с рынка, и вариантов защититься от этого у нас персонально нет, только обращение к общественности, к государственным органам. У нас нет другого выбора. То есть мы уже практически 8 месяцев пытаемся достучаться до компании Sandvik, до руководства на всех уровнях. Я встречался с генеральным директором в Москве, отправлял многочисленные письма на английском языке, презентации в Швецию непосредственно, вот в их штаб-квартиру ответственным лицам. Пока никакого результата нету. А вам не кажется, что вот такой подход, который мы вот видим, да, со стороны такой уважаемой компании, что это своего рода может быть как провокация? Ведь это мы еще раз говорим про Арктику, которой приковано все международное внимание, сосредоточено внимание экологической общественности международной. Да, вот, там и Greenpeace, и различные другие организации, они там рисуют белых мишек, кричат «спасем Арктику» там, от русского там, бизнеса и так далее. И в то же время, провоцируя вот, в Арктике такие экологические преступления, они же в конечном счете скажут, что так это вот мы работаем на русскую компанию, ведь это же на Норникеле они работают, да? Да, и более того, здание тоже арендуют у дочернего предприятия Норникеля, хотя там в договоре аренды все прописано, что они обязаны соблюдать все нормативы. Но да нет, тут могут быть любые варианты. Может прилететь любой шведский коллега в Норильск, получить пропуск, приехать с пробиркой вот сюда вот, подойти в 300 метрах, отобрать пробу вот из этой замечательной лужи, собственно, и сказать, что да, смотрите, какая вода в черте города. В черте города. Да, смотрите, что тут не то, что вот там были какие-то там. Города. Да, а вот пробы, и вот что тут происходит, как говорится, фактическая ситуация. Не установив, допустим, что этот сброс идет конкретно от этого объекта, как раз от шведской компании. Очень легко, очень легко. Учитывая, да, что там такие токсины, что новичок может показаться детской игрушкой. Тяжелые металлы, смешанные с нефтепродуктами, вот эти вот детали, запчасти, их достают из шахт, технику разбирают и, собственно, очищают, вымывают, и, собственно, вся эта токсичная история, токсичные отходы, они прям сбрасываются в утепленную трубу. Как вы считаете, вот наши, например, спецслужбы работают сейчас активно, да, вот, отстаивая там национальные интересы, а вот за этими господами не стоят спецслужбы иностранные, которые могут спровоцировать любую там сейчас на этом фоне катастрофу или качнуть сильно общественное мнение? Ну, это градообразующее предприятие, то есть как «Газпром» для России, так Sandvik, по сути, это топ-10 компаний Швеции. То есть это градообразующее предприятие, которое, безусловно, пользуется, как я понимаю, абсолютно любой поддержкой государства именно в Швеции. То есть государство абсолютно 100%. Учредители этой компании шведский пенсионный фонд, государственный фонд и еще несколько крупных фондов шведских, ну, по сути, то есть экономика Швеции, которую активно защищают те же самые иностранные спецслужбы, экономика Швеции, она вот здесь русскую Арктику просто уничтожает. И когда мы говорим вот сейчас про санкции, да, в отношении нашей страны, а почему нету санкций в отношении шведской компании, которая уничтожает просто русскую Арктику и идет так красиво, с гуманитарной помощью? Мы помогаем Норильскому никелю, мы там иностранные партнеры, которые чистим оборудование, ведем сервисное обслуживание, а в результате у нас в центре города Норильска сейчас складывается потенциальная экологическая катастрофа, о которой знают шведская компания, шведское правительство, шведские спецслужбы, которые в любой момент могут также вывести людей на баррикады с тем, что уничтожают среду их обитания. Это как вот это называется? Ну вот провокация? Да. Очень может быть. Действия иностранной разведки? Ну, я думаю, что мы от лица общественного совета, да, я думаю, что меня
коллеги поддержат, мы просто обязаны обратиться к нашим службам, которые защищают интересы нашего государства, в том числе к спецслужбам, чтобы они разобрались, а вообще, что за лица участвуют вот в этой непонятной экологической, такой антиэкологической акции. Зачем они именно отказываются от строительства очистных сооружений, зачем они вообще заняли такую непонятную антиэкологическую политику. Вот вы понимаете, да, всю меру ответственности своей, что мы сейчас это будем выводить на международный уровень, будем обращаться ко всем странам, которые участвуют в контроле, в общественном контроле, в международном контроле за экологической ситуацией, в том числе у нас в Арктике, с вопросом, чтобы разобрались в этой ситуации. Ну, я считаю, что это правильно, потому как, вот, исходя из моего общения, другой возможности достучаться просто нету. И мне самому это все кажется очень странным, потому что действительно компания очень хорошо зарабатывает здесь, в России. То есть какая-то ситуация, ну, какой-то диссонанс. Я сам не понимаю, почему так происходит. То есть ваша версия, возможно, вот, в каких-то провокациях имеет место быть. Почему нет? То есть устроить это все очень легко. Ну, тогда я скажу спасибо вам за данную исчерпывающую просто информацию. Хорошо, что вы вовремя обратили внимание общественности и в данном случае Общественного совета Минприроды России. Вот. Спасибо вам за большую активность.